облицовка на улице после дождя, можно, да, вот делать замок. То есть можно там полностью просушить. А лучше всего у нас есть техническая служба по всей Украине, приезжает наш специалист, специальный оборудование, измеряет влажность основания. То есть есть определенные параметры влажности основания, при которых можно использовать, при которых уже нельзя использовать такие приемы. Очень важно, что это все получается очень дорогостоящее. На цемент основе проблемы нет. То есть они паропроницаемы, они дышат. В большей или меньшей степени, понятно, что клей CN22 имеет паропроницаемость ниже, чем SM11, да? Но тем не менее воду выпускать достаточно быстро. Смотрите, да, еще очень важный момент, который касается полимерных продуктов. Вот после клея CN22 у него содержание полимера процентов соотношение примерно 7-8%. Это очень много здесь смеси, на самом деле, сложная химия.